Настя, вы же нарушаете правила. Вы нарушаете клятву. Пожалуйста, Надя, пожалуйста, что, нельзя, нельзя. Ну, мы же договорились. Нет, нет, пожалуйста. Нет. Ой, ну, я не в состоянии ничего сделать. Тут ничего не поделаешь. Я думаю, что мне нет необходимости рассказывать об актрисе, которую я сейчас представлю. Я могу только назвать ее имя. Лолита Торрес среди наших гостей. Ну ладно. Мне и самой любопытно узнать, что же здесь будет происходить. Я от имени всех наших зрителей обращаюсь к Лолите Торрес с просьбой. Я думаю, что к этой просьбе присоединяются и все наши гости в кафе. Мы попросим ее спеть то, что она захочет. En nombre de nuestros oyentes, de nuestros televidentes, pide que cante algo aquí en nuestro café. Será seguramente lo que desean todos nuestros, los que ven ahora este espectáculo. Por favor. Bueno, ante todo quiero saludarlos con todo cariño a todo el público soviético. Agradecerles el recibimiento tan afectuoso que me han hecho. Bueno, yo con mucho gusto voy a cantar esa canción, a que ustedes perdonarán, va a ser así un poquito improvisado. Precisamente es el leitmotiv de la película que van a ver ahora en el festival, que hemos traído acá. Primer amor se llama. Primer amor. Lolita Torrес dice que... Простите, Lolita Torrес, приветствует всех телезрителей и горячо благодарит за внимание, оказанное в Москве. Сейчас она споет песню, музыка которой является лейтмотивом кинофильма. Кинофильм должен быть представлен на фестивале. Называется «Первая любовь». Она просит простить ее за то, что она не очень готова, это для нее немножко импровизация. Так что, но сейчас она исполнит эту песню. Por favor. Tú eres mi primer amor, el que supo despertar mi dormido corazón, que no sabía qué era amar. Por eso solo te ruego que de este sueño de amor no apagues nunca el fuego de mi llama de sombra que no empañe nuestras almas y no dañe de los celos ese mal. Amame, ya que fuiste tú mi cielo, el que me enseñó a amar. No me enseñes a olvidar, te ruego. Разрешите вас поблагодарить за эту песню и пожелать успеха фильму, который вы сюда привезли. Te deseo éxitos a la película que han traído aquí a Moscú, al festival. Большое спасибо. Muchas gracias.